Что это у нас тут? Кто увидел Мурлочка? Мурлочек ушел. А это кто? Смотри, какая красивая птица. Скажи, не до птиц. Вот. Сильва дома. Специально приехала помыться, да? Клубочок только сняли, поэтому она такая странная. Из темноты на свет не очень здорово. Ну что, воду тебе включать? Да, ты видишь, знаешь, что тут вода. Помнишь? А, надо же дырку закрыть. Ну что? Помнишь, как этим пользоваться? Чтобы не шумело так сильно. Смотри, там вода внизу. Теплая у тебя. Ну, нормально. Давай подставим. Чтобы не шумело. Сейчас наберется, будет нормально. Ты только не выдергивай затычку-то. Ну не надо в воду. Так, да, конечно. Она сидит на попе. Поглубже. Это ножки длинненькие, пока там ваша вода не берется. Классно. А, да, так она мелко отставит, да?
Уже помылась, что ли? Ну и как это называется? Ой, надо это убрать. Ты не уронишь. Так мало, Сильва? Я выключу воду. Не бойся. Вот. Чего? А еще пойдешь? Да, это она поскидывала все в раковину, пока тут это ковырялась перед тем, как залезть в воду. Скользкая. Надо было на деревяшку спрыгивать. Там есть же. Перепрыгни вон туда. Там, на ванную. Ты уже покупалась совсем? Или будешь еще? Как-то мало. Ты сохнешь? У нас плохая затычка, смотри, там вода утекает. Надо ее как-нибудь поплотнее попробовать закрыть. Есть еще раз. Пока водичка не вся не закончилась. Угу. Чего ты пикаешь? Хочешь, хочешь, да? Решайся, давай. Всю зиму накупалась. Смешная. Брызгать? Давай, давай.
Ты без брызгания, что ли, не хочешь? А, ну, наверное, нормально, давай. Если ты вперед чуть пройдешь, ты не будешь упираться хвостом. Мурлок, хочешь посмотреть на мокренького ястреба? Мурк. Ой, в глаз попал. Как же ты брызгаешься? У меня уже вся голова мокрая. Ты специально, что ли, в меня? Давай, давай. Надо хорошо намокнуть. Давай. Уж намокло, так намокло. Отлично. Вылезай. Ага, скользко. Все, давай, отряхивайся здесь. Я тебя посажу сушить. Там скользко сидеть. Так, пока там есть водичка, я и вино. Тряпочку грязную замочу. Так, все. Все, ты сохнешь? Крем тебе дать? Или сначала полотенце, потом крем? И вообще, сама там выбери. Кондиционер для волос, для перьев. Фен. Не знаю, что тебе еще предложить. Нет, я посмотрела там. Давай, сохнем.